поблагодарить компанию «Керамика Декор» за предоставленные изразцы для нашей печки, для проекта в дачном ответе. Мы придумали поставить в наш проект необычный камин, который будет в желтом, солнечном, жизнерадостном цвете. Цвет нестандартный, и ребята помогли нам и предоставили очень много образцов разных оттенков. Именно этот оттенок не входит в базовую коллекцию, но смотрится просто потрясающе. Мы все знаем, как тяжело подбирать оттенки для обжигаемой керамики. Единственное, что от нас потребовали, это размеры топки. Все остальное компания сделала сама. Они разработали 2 проекта на выбор, один попроще с отделкой и другой вот с такой роскошной и богатой. И предоставили все необходимые чертежи для печников. И все это было сделано в очень короткие сроки. Большое спасибо. Какой стал? Слушай, ну я вообще в восторге от камина. Вот такой нежно-желтый Слушайте, ну получился. красота. Топка новая у вас. Красота. И более того, у вас новый дымоход. Молодцы. Но через 2 недельки только его зажгите, потому что пока изразцам нужно, так сказать, привыкнуть к интерьеру, как и вам. Да, нам придется привыкать к Как я смотрюсь на фоне Прекрасно. камина. И, конечно же, камин. Камин вообще красавец. Потрясающе, что он такое доминантное место занял во всем интерьере. И очень хорошо поддержан такими деталями отдельными. И облицован-то он плиткой шикарной.